Всем привет! Сегодня у нас распаковка пластиковой модели корабля. Называется он Сирена. Производитель Heller. Ну а у нас локализует модель Моделист. Поставляется он в огромной коробке, которая не влезает у меня в кадр. Так вот она выглядит. Масштаб, кстати, 1 к 150. На коробке у нас есть небольшая рекламка других кораблей. Это Mayflower, Gloria и Дунай. Никакой информации о них почему-то не написали. Кроме того, есть печать, когда вышла модель. Ну, точнее, когда она упакована 17 февраля 2014 года. И все. Теперь давайте откроем коробку и посмотрим на содержимое. Упаковано у нас все в такой вот прочный картон. То есть при транспортировке модель будет сложно повредить. Ну и вот содержание упаковки. Идет такая книженция, довольно толстая. На первой странице у нас информация о корабле. Это французский корабль 18 века, большой, хорошо вооруженный, 72-пушечный корабль длиной 65 метров и шириной 12,8 метров. Высота 63 метра. Надо сразу сказать, что корабль, скорее всего, вымышленный, потому что никакой информации ни на Википедии, нигде вообще по нему найти не удалось. Кроме обсуждения этой модели на каком-то иностранном форуме, где, в общем-то, люди тоже пришли к выводу, что корабль в реальности не существовал. И более того, если бы он даже существовал, то, скорее всего, сразу бы пошел ко дну из-за его пропорций неправильных. Так что будьте внимательны. Heller, он любит выпускать вымышленные модели. Причем это, по-моему, одна из первых его еще моделей. Дальше у нас указания красок, которые потребуются при покраске модели. Они, я так понимаю, это номера моделиста самого. Тут у нас медь, золото, синий, черный, белый, красный, песочный, кремовый и коричневый. Ну и инструкция. Ну, инструкция выглядит подробно, но пока вот не очень понятно. Все схематично, без какого-либо описания. Сразу же в углу вот указано, чем что красить. Кстати, у меня наконец появился аэрограф. Ну, как аэрограф. В общем, тоже сниму видео и все покажу, что это на самом деле. Толстая очень инструкция. Это нам, похоже, придется сюда плести самим ванты. Так, в комплекте у нас уже, вижу, идет подставка. Жуть, в общем, 32 страницы книжка. Ну и вот что будет в итоге. Давайте перейдем к деталям. Тут сразу у нас идут паруса. Паруса пластиковые. Конечно, наверное, сделаю свои тряпочные. Как-нибудь сошью уж. По крайней мере, попробую. Потому что пластиковые мне почему-то не очень нравятся. Причем тут некоторые из них даны как сложный вариант. Такие вот. Следующие две детали — это корпус. Корпус у нас из белого пластика. Ну, такой относительно размеров коробки, хотя нет, все-таки практически как коробка по размерам. Так, ширину.
на одной из деталей уже разглядел брак. А вот здесь вот небольшая трещина. Здесь еще чем-то непонятным залито. Ну, в общем-то, ничего страшного, все равно все будет обрабатываться. Ну и сам корпус немного грязноват, конечно. Все остальные литники расфасованы в пакетики. В этом, например, у нас идет их 2. Давайте откроем. На этом литнике у нас идет фигурка самой сирены. Также декоративные украшения палубы. Хорошо проработаны, видно. Есть настил палубы. На нем тоже имитирована текстура дерева. Следующий литник. Большинство деталей на нем я, к сожалению, не знаю для чего. Это уже буду разбираться по ходу сборки. В следующем пакете у нас идут детали палубы, уже вижу, и мачт. Вот наши мачты. Здесь же есть шлюпки, их 3 штучки. Тут у нас якоря. Да, на деталях, кстати, видно много облоя, пластика лишнего. Эта деталь тоже с браком. Видимо, ее придавили. Здесь вот особенно много видно лишнего пластика. Потом идет такой небольшой литничек. Ну и 2 детали палуб. Здесь у нас тоже имитирована текстура дерева, досок. Думаю, даже на камеру хорошо видно. Вот сейчас смотрю. И в последнем пакетике у нас подставка и пушки. Такая вот у нас подставка из черного пластика. Ну, конечно, все покрасится. Что вот это я, к сожалению, не знаю. Тут у нас цифры какие-то идут. А, это, наверное, плести. Точно. Ну и куча литников с пушками. Тут же лафеты сразу собраны уже. Остается только покрасить. Даже не представляю, как, конечно, их такие маленькие красить. Пушек тут огромное количество. Ну, 72 штуки, если быть точным. В общем, все вот эти детальки, они одинаковые. Есть еще и листочек с декалями. А теперь давайте сравним размеры сирены с парусником 12 апостолов. Напоминаю, что сирена у нас 1 к 150, а 12 апостолов 1 к 100. Ну, как видите, практически в 2 раза разница по размерам. Ну, думаю, на этом можно завершить наш обзор. Если есть какие-то вопросы, задавайте их в комментариях. Что касается цены, то покупался он за 3000 с копейками, но это было до кризиса. Сколько он стоит сейчас, я, к сожалению, не могу сказать. Спасибо за просмотр и пока!